Здравствуйте, дорогие друзья! Команда Квант город Прилги. поехали! Сапожники заочники не умеют материться. Итак, представьте себе бабушка, которая очень долгое время прожила на кустовцах и очень многому научилась у нынешнего поколения. Так, урочки у меня. Я за их открыть. Так весь там внучок зажигу на 60-летие подарил. Ой-ой-ой, еще ой, раз. Ой-ой-ой, еще ой, раз. Ой, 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 ой. Мальчика, который перешел на утренник в костюме солененького огурца, покусал пьяный сторож. работника Белказина поссорился с отцом, потому что не хотел идти на выпускной в ленточке Краковская. А спонсор команды КВН Forest Гамп – водка Иван Дорн. Водка Иван Дорн. Песенка про людей, у которых на пляжной вечеринке украли обувь. Все танцуют босиком на песке. Дорогие друзья, недавно, где-то месяц назад, была 1 сентября. Представьте себе, воскресенье, вечер 1 сентября, где-то возле фан-клуба. Боже, какой мужчина. Я хочу. Опача, пача, китючка. Сишиш, Катя Миколаївна. Тоже мені учитель хімії не знає шарену співамо не мішати. Дорогі друзі. Я вот сам родом из Прилук, и мои родители работают на табачной фабрике. И иногда у предприятия есть такое время, что денег вообще нет, и они выдают зарплату сигаретами. Это вообще самое тяжелое время в моей жизни. Например, на обед у меня вместо красного борща красный бонт. Или 8 марта, это вообще завал. Подхожу я к своей девушке и говорю, Аня, сегодня 8 марта, поэтому этот чудесный букет из шикарных красных прилук тебе. Команда КВН Форест -Гамп», город Прилуки. Спасибо, друзья.